Доброго ранку, нікому не хочеться виглядати старшим за свій вік. Молодість і краса це ті складові, які ніколи не втратять свою цінність та актуальність. І, можливо, хтось називає зморшки доріжками життя та навряд чи знайдеться жінка, яка б із задоволенням вивчала таку картину у власному відображенні в дзеркалі. Тому приєднуйтесь до нашого товариства. Сьогодні ми будемо говорити про антиейдж терапію. Антиейдж терапія з метою уповільнення процесів старіння використовує генетику, імунологію, ендокрино. Нологію, косметологію та психологію як самостійний напрямок медицини, антеїч-терапію стали сприймати у 90-х роках двадцятого сторіччя. Нині у Сполучених Штатах працює американська академія антивікової медицини, і у цьому напрямку проатестовано понад 7 тисяч спеціалістів. Щоб власний вік не став несподіванкою і зображення у дзеркалі приносило лише позитивні емоції, після 25 років потрібно допомагати шкірі зберігати колишню пружність та еластичність. А ось як це робити правильно, давайте запитаємо у нашої гості. Знайомтесь, лікар, дерматокосметолог, терапевт інституту пластичної хірургії та косметології Віртус Марина Берзой. Маріна Станіславовна, доброе утро. Доброе утро. І так, що ж значить антіейдж терапія? От як професіян, как бы вы ответили но прежде всего антиэйдж терапия это подразумевает э, омоложение э, кожи лица потому что после определенного возраста к сожалению мы перестаем расти и начинаем уже совершенствоваться вот поэтому надо за собой немножечко последить и в нашей клинике отличительная черта заключается в том что мы ухаживаем не только за собой внешне но и тоже внутри. То есть комплексный подход у нас всегда к любой процедуре, к любой проблеме. Что же входит в этот комплекс? Какие интересные методы процедуры? Прежде всего, когда пациент приходит на первую консультацию, то, естественно, идет распрос мы осматриваем пациента и рекомендуем определенные сдать анализы. Когда он уже потом приходит вторично, уже по заключению данных анализов мы рекомендуем в зависимости от того, есть проблемы, нет проблемы. То есть это нормализация каких-то хронических заболеваний, улучшение состояния а также рекомендация по правильному образу жизни, режим труда, отдыха, это правильное питание, то есть здесь это все играет роль. А потом уже на втором этапе это рекомендации уже непосредственно ухода за кожей лица в домашних условиях и в нашей клинике. А какие процедуры актуальны вот в этот весенний период? В принципе, процедуры актуальны, еще остаются как бы остаток зимних процедур, которые возможны в этот период. И плюс уже присоединяются какие-то весенние процедуры для улучшения увлажненности кожи, регенерации поэтому в этом периоде мы предлагаем комплекс процедур это аппаратная косметология, это инъекционные технологии и лазерные технологии. Я знаю, что сейчас очень популярны инъекционные методы, но и это понятно, они дают видимый результат и многие женщины используют и биоревитализацию, и им нравится вот наполнение, когда там филлерами или даже ботоксом, да. Вот что вы посоветуете? Какие сейчас инъекционные методы действительно способны помочь? оставаться красивыми когда к нам приходит э, на прием пациента и хотят что-то там наполнить или уколоть чтобы обездвижить мышцы то мы конечно в первую очередь рекомендуем поухаживать за кожей лица потому что это является у нас э, наполнителем, это как конечный результат конечный результат нашей красоты а первичные как я уже сказала надо вначале улучшить микроциркуляцию в данной зоне и улучшить обменные процессы в клетках поэтому мы начинаем с аппаратной косметологии параллельно можем подключать и инъекционные методики. Из инъекционных методик это эффективные на основе гиалуроновой кислоты биоревитализация, редермализация, а также мы рекомендуем плазмолифтинг, который в принципе вот на Украине мы первые его внедрили в практику и успешно уже около года, нет, уже больше года, уже больше года. Вот мы работаем с этой э, Вы методикой. Вы говорите о том, что это революционная методика. В чем же тогда заключается ее такая революционность? Ну, о том, что тромбоциты являются э, клетками, которые содержат факторы роста и дают регенерацию тканям, то фактически это где-то с где 70-х годов уже было известно врачам, но использовали это в хирургической практике, гинекологической практике. А в косметологии это появилось фактически только с 2004 года. Так что вот активно внедрилась эта методика. И в России это где-то с 2006 года используется. У нас вот в Украине, вот мы год работаем с этим и видим очень хорошие результаты. То есть настолько хорошие, что так как это поддерживающий результат через полгода, то к нам уже вот практически все пациенты, которые первичные были, вот год назад они приходят на повторные все эти курсы. Сьогодні в естетичній медицині задля омолодження та покращення зовнішнього вигляду використовують тканини власного організму. Наприклад, ліпомоделюванням називають використання жирової тканини. При цьому проводиться не лише видалення жиру, але й переміщення його в необхідні ділянки з метою естетичної корекції обличчя та тіла. Також використовують клітини крові плазму. Цей метод має назву плазмоліфтинг. Плазмоліфтинг – підшкірна ін'єкція власної плазми збагаченої тромбоцитами, яка досить легко та швидко отримується з невеликої кількості крові пацієнта. Суть методу полягає у тому, що при введенні багатої тромбоцитами плазми у шкірі активуються процеси відновлення та регенерації, які зазвичай згасають з віком, що і призводить до старіння шкіри. В інституті пластичної хірургії та косметології віртус плазмоліфтинг широко застосовують у комплексі з іншими хірургічними та лазерними методами. Работы, проведенные в нашей клинике, доказывают, что фракционный фототермолиз дает хороший результат в комбинации с другими технологиями, такими, например, как плазмолифтинг или аэрация плазмы, которые улучшают внешний вид пациента после процедуры, облегчают их состояние. И ускоряет сроки реабилитации на несколько дней. При проведении фраксилирования у нашей пациентки в области лица, шеи, зоны декольте и кистей после процедуры была проведена аэрация собственной плазмой половины обработанной зоны. И уже на протяжении первых суток мы наблюдали улучшение внешнего вида на стороне обработанной плазмы. Это свидетельствует о том, что плазма, являясь биологически Активним віществом улучшають процеси реабілітації. Підготовку шкіри бажано розпочинати з найменш травматичних апаратних методик. Потім перейти до ін'єкційних, таких як мезотерапія або біоревіталізація. Введення у необхідні ділянки спеціальних препаратів допоможе досягти бажаного об'єму тканин та підтримати обмінні процеси шкіри. Загалом, список рекомендованих процедур підбирається для кожного клієнта індивідуально, в залежності від віку, стану шкіри та багатьох інших факторів. Я не выпадала с рабочего графика, я могла ходить на работу, потому что эта процедура считается как процедура выходного дня. Делая ее ну, перед выходными, то есть в понедельник можно уже идти на работу. Вот. И состояние моей кожи улучшилось, кожа лица стала светлее, моложе, и я в дальнейшем буду продолжать пользоваться услугами клиники «Виртус». Продолжается наша программа, и мы продолжаем говорить о красоте. Марина Станиславовна, с какими методами и процедурами можно совмещать плазмолифтинг? Вот чем еще хорошо плазмолифтинг, в отличие, допустим, от той же гиалуроновой кислоты, то есть гиалуроновая кислота, она имеет свою нишу, а не всегда она совместима с какими-то электропроцедурами. В отличие от этого плазмолифтинг, это получается как бы свое, и при улучшении микроциркуляции или тепловом воздействии на данную зону выводить там нечего, тут все свое. Вот гиалуроновая кислота, она может выводиться, а здесь вроде бы все свое. Поэтому вот одновременно можно сочетание с электропроцедурами э, плазмолифтинг, а также основная задача плазмолифтинга это насытить кожу фибробластами, из которых в последующем будет образовываться коллаген. И поэтому для того, чтобы этот коллаген был более эффективным для нашей кожи. Мы комбинируем также эту методику с лазерными технологиями. В частности, вот сейчас мы рекомендуем в зимнее время это с фраксилем, весеннее время, а на лето это можно использовать диодный лазер. Вы пионеры в сфере эстетической медицины. Вы заводите новое оборудование, испытываете какие-то новые методы, внедряете их. Вот что нового появилось сегодня? Вот мы приобрели новое оборудование в настоящее время. Это аппарат, который называется Hydrofacial. Аппарат очень интересный, сама методика подхода очень интересна. То есть в одной процедуре сразу как бы три таких направляющих результата, которые достигаются благодаря тому, что имеется вакуум. Вакуум дает лимфодренаж, а также улучшение микроциркуляции. Уникальная насадка. Она имеет спиралевидную такую поверхность с абразивными краями. Абразивность краев, она способствует тому, что мы производим сразу, сразу же эксфолиацию. И вот во время эксфолиации получается по спирали поступает сыворотка. Сыворотка, которая длительно, благодаря, опять же, этой спирали, воздействует на кожу лица, а тут же удаляется. Вот в этом заключается уникальность этого аппарата. И он состоит из трех этапов. Сама эта процедура, на первом этапе идет размягчение и увлажнение сразу кожи лица. На втором этапе, это этап мы называем экстракция, мы можем произвести чистку ту, которую нужно производить мануально, и обычно уходят люди с очень недовольным таким лицом, потому что гиперемия, какие-то там изменения неприятные. Здесь же фактически после чистки вы можете идти сразу же на торжество какое-то, потому как на лице практически там и гиперемии даже нет, я уже не говорю о чем-то там худшем. То есть лицо сияющее. И на третьем этапе мы производим уже пенетрацию третьей сыворотки. То есть что вы имеете в виду, чтобы просто наши телезрители а, пенетрация поняли? Пенетрация это внедрение. Внедрение. Сыворотка содержит витамино антиоксидантный комплекс. То есть она насыщает кожу витаминами и плюс там большой процент гиалуроновой кислоты. То есть я так понимаю, что это не только снимаются лишние частички кожи, да, верхний слой, но еще и подпитывается, и насыщается витаминами. Да. И это вот то, что я вам рассказала, это составляет как бы базовую основу данного аппарата. А также есть дополнительные возможности. Это микродермобразия на основе алмазного напыления, это перед первым этапом. Между первым и вторым этапом это возможно дополнение различных пилингов 7, 15, 30% альфа-бета кислоты. И между вторым и третьим этапом мы можем наносить сыворотку, очень качественная такая сыворотка ТНС на основе пептидов в которых содержатся факторы роста. То есть это уже для более возрастной группы пациентов, так как вот базовая процедура она для любого типа пациентов. Вот. Единственное, что если там к примеру нет показаний что нужна очистка на данной коже лица, второй этап исключается не изменяя какие-то качества данной проведенной процедуры. Вот вы сказали фразу факторы роста может быть не всем понятно, что это такое. А факторы роста это такие пептиды, которые находятся в клетке, которые стимулируют то есть это образование наши новых клеток. Да. Uh -huh. Но вот в данной ситуации эта сыворотка не наша собственная. Uh -huh. А вот когда мы говорили, там, допустим, о плазмолифтинге, то там да, это уже факторы роста наши собственные. Наука не стоит на месте, и постоянно появляются все новые и новые методы, и аппараты. Саме про них наш наступный сюжет. Вимоги сучасності усе має бути якомога швидше та ефективніше. Саме таким критеріям відповідає новий апарат, який нещодавно з'явився у клініці Віртус. 20 хвилин і шкіра отримала повний комплекс косметологічного догляду. Таких апаратів в Україні одиниці. Секрет полягає в тому, що з його допомогою процес догляду за шкірою значно полегшується. Причому як для пацієнта, так і для косметолога. Процедуру можна проводити на будь-якій шкірі, навіть на дуже чутливій, адже сила впливу регулюється. На першому етапі проводиться мікродермабразія, очищення зовнішньої поверхні шкіри за допомогою спеціальної насадки та вакууму. Далі черга більш глибокого очищення із застосуванням спеціальної рідини, яка містить багато рослинних компонентів та трав. Після цього відбувається вакуумна очистка проблемних ділянок. Останній етап живлення шкіри на обличчя та зону декольте наноситься рідина на основі гіалуронової кислоти. От і все цю процедуру косметологи рекомендують проводити раз на тиждень від 5 до 8 разів, але як одноразова акція, вона не менш ефективна, а тому дуже добре робити її на вихід перед важливою подією. Тим більше, що на обличчі не залишається жодних слідів, лише красива, чиста та яскрава шкіра. Всем нам понятно, что в разном возрасте нужно по-разному ухаживать за своим лицом. Вот ваши советы, какие возрастные изменения можно убрать какими именно методами и процедурами? Дело все в том, что в зависимости от возраста, конечно, это обязательно. Есть деление на какие-то процедуры, которые показаны в одном, не показаны в другом. Но тут же также имеет значение это генетическая предрасположенность к изменению на коже лица и врожденные изменения, аномалии развития, недостаток выработки коллагена. То есть это все надо учитывать. Поэтому, конечно, тут только конкретно можно сказать по каждому лицу, это при личной консультации, но если приблизительно брать общие такие возрастные группы, то можно сказать, что один комплекс процедур, это будет до 30. Вот честно, я до 30 не люблю, чтобы пациентам делали инъекции какие-то. Будь то биоревитализация, будь то контурная пластика, будь то ботокс. Ко мне приходили даже вот в 25 лет. Ну покажите те морщины. Она поднимает глаза кверху и показывает. Ну так у всех это есть. Вот, поэтому тут должны быть серьезные показания для того, чтобы начать какие-то инъекции до 30. Я их обычно не вижу. То есть это только могут ленивые люди, которые не хотят прийти на комплекс аппаратной косметологии или каких-то там других уходов. А вот уже начиная с 35, это уже тот возраст, когда действительно показаны инъекции. Поэтому вот этот возраст 30-35, это вот избирательно уже надо смотреть, вот начиная с 30 до 35, потому что бывает раннее старение, как я уже говорила, из-за недостатка врожденного выработка коллагена. Вот, а также генетической какой-то предрасположенности, или же это может быть э, какие-то условия там, стрессовые, там, человек не соблюдает режим труда и отдыха, вот, вот это вот все оно может накладываться. И иногда бывает такое, что там человек прошел какое-то количество процедур, и я не вижу результата. Но дело в том, что не всегда он будет сегодняшний. Потому что важен результат порой не только сегодняшний, скоротечный, но и тот, который будет через 5, 10, 20 лет. А вот если мы в 70 будем выглядеть на 40, я думаю, это шикарно. Маріна Станіславовна, большое спасибо за участие в нашей программе. Нагадаю, що лікар-дерматокосметолог, терапевт інституту Віртус Марина Берзой сьогодні була гостем нашої студії. Нейрофізіологи склали список продуктів, які стимулюють роботу мозку. Якщо ваш мозок перевтомлений, краще функціонувати йому допоможуть ананаси, морква, яблука, виноград, горіхи та риба. Взагалі, їжа може бути справжніми ліками. Якщо знати коли і які продукти вживати, Тож, дізнайтеся більше. с нашей постоянной рубрики «Рецепты здоровья». Доброе утро. Меня зовут Сапун Валентин. Я шеф-повар ресторана «Лучана». И сегодня мы будем с вами готовить телятину под красным соусом. Для соуса необходимо будет красное вино, соус «Наршарап». Это концентрированный э, вываренный гранатовый сок и вишенка. Нам понадобится, собственно, телятина, которая ребрышко на косточке, она уже у нас зачищена. Мы ее слегка замаринуем и слегка приправим душистым перцем. Наливаем в сковородку оливковое масло и уже в горячее масло выкладываем нашу телятину. выкладываем на сковородку мясо и в то время пока у нас жарится мясо мы можем приготовить к нему соус для соуса берем сотейничек для приготовления соуса нам понадобится, как уже говорилось ранее, красное вино сухое, обязательно сухое, не десертное, не сладкое, не полусладкое, именно сухое. Выливаем вино в сотейник и ждем, пока из вина выпарится алкоголь. Добавим немножко оливкового масла. И вино у нас уже закипает. Теперь, когда вино немножко выпарилось, мы добавляем наршарат. И последний ингредиент соуса это вишня. Вишню можно взять как свежую, так и замороженную. И когда у нас уварился соус до необходимой консистенции и пожарилось мясо, мы можем приступать непосредственно к выкладке. Выкладываем мясо. Мясо можно выкладывать произвольно, но я привык это делать горкой. И заливаем каждый кусочек мяса соусом с такими аппетитными приваренными вишнями. І закінчуємо наше блюдо декором із зеленого базиліка. Приємного апетиту! реберця під червоним соусом. Телячі реберця посолити, поперчити та обжарити. В окремій сковорідці готуємо соус з червоного сухого вина, соусу наршараб та вишні. Потім реберця викладаємо на тарілку та поливаємо соусом. За смаком можна посипати зеленню. Американські вчені з'ясували, що основна причина хвилювань у чоловіків проблеми на роботі а більшість жіночих переживань призвячені негараздам в особистому житті. Неможливо жити зовсім без проблем, але навчитися сприймати їх легко і з гумором цілком реально. Я бажаю вам вдалого дня. Побачимось.